Если вы здесь впервые, добро пожаловать на наш канал. Не забудьте подписаться и включить уведомления, ведь сегодняшняя история заставит вас задуматься, как далеко может завести человека одиночество и насколько близко мы можем подойти к тому, чтобы разрушить все, что любим, даже не желая этого. Говорят, любовь скрепляет семьи. Но иногда любви недостаточно. Иногда именно молчание между двумя людьми начинает возводить стены, которые выше доверия. И за этими стенами рождаются ошибки. Не из желания, а из голода. Жажда быть увиденной, быть понятой, снова почувствовать себя живой. Меня зовут Рэйчел. Мне 39. И это история о той ночи, когда я чуть не потеряла себя. Не потому, что я не любила своего мужа, а потому, что кто-то другой видел меня, а он нет. Когда я впервые вышла замуж за Пола, я думала, что иду к стабильности. Он был нежным, надежным из тех мужчин, с которыми, как все говорили, можно построить будущее. У него был сын Джейк, которому было 15 лет, когда я с ним познакомилась. Тихий, отстраненный, вежливый до дискомфорта. Стать мачехой было непросто. Каждое утро казалось, будто я бродила по чьим-то чужим воспоминаниям. Фотографии его покойной жены все еще стояли в коридоре, флакон ее духов все еще не тронутый на комоде. Я говорила себе, что мне все равно, что со временем я заслужу свое место. Пол все делал правильно на бумаге, усердно работал, оплачивал счета, спрашивал о моем свидании, но его взгляд всегда был где-то в другом месте, терялся в прошлом, в призраке женщины, которую он когда-то любил. Ночью я лежала рядом с ним, прислушиваясь к его дыханию, и гадала, замечает ли он, когда я отворачиваюсь. Прошли годы, и где-то между списками покупок и командировками наш брак перестал казаться живым. Он стал чем-то, что мы поддерживали, как дом, который больше не любили, но не решались покинуть. Джейк повзрослел. К 19 годам он стал высоким, тихим и задумчивым. Глаза отца, но душа была мягче. Он спрашивал, нужна ли мне помощь по дому, или замечал, когда я устала. Простые вещи, которые Пол больше не замечал. Все началось с коротких разговоров, книг, фильмов, жизни после утраты. Он слушал с такой энергией, что это обезоруживало меня. А когда он улыбался, это было словно солнечный свет. После долгих лет серости я не осознавала, насколько это опасно. Однажды вечером Пол уехал в командировку. Мы с Джейком поужинали вместе. Только остатки еды, смех, ничего особенного. Пока я не упомянула, как пусто в последнее время стало в доме. Он долго смотрел на меня и сказал, «Ты не заслуживаешь постоянно чувствовать себя одинокой». Эти слова словно что-то во мне открыли. Никто не говорил мне этого годами. С тех пор атмосфера между нами изменилась. Он задерживался на секунду дольше, протягивая мне стакан. Я ловила себя на том, что жду его возвращения. Это было не физическое, пока нет. Это было эмоционально, невидимая нить, которая притягивала нас ближе. В ту ночь все развалилось. Я лежала на диване в полусне, закутавшись в халат, тихо работал телевизор. Джейк вернулся поздно. Он стоял в дверях с непроницаемым выражением лица, разрываясь между чувством вины и тоски. Он сел рядом со мной. Тишина затянулась, пока не стала болезненной. Затем он прошептал, «Рэйчел, я больше не могу». Я испуганно повернулась к нему. «Что ты имеешь в виду?» Он с трудом сглотнул. «Видел, как ты притворяешься, что все хорошо. Папа тебя не видит, а я вижу. Я вижу, как тебе одиноко. Мне следовало остановить его. Мне следовало встать и уйти. Но вместо этого полились слезы, потому что он был прав. Каждое слово было правдой. Он протянул руку и нежно смахнул слезу с моей щеки. И в эту долю секунды время остановилось. Воздух словно наэлектризовался. Каждое биение сердца кричало, не делай этого. Я отстранилась. «Джейк, не надо. Пожалуйста», он застыл. «Прости», прошептал он. «Я не хотел». «Иди в свою комнату», тихо сказала я. Когда дверь за ним закрылась, я заплакала.
Не из-за того, что чуть не случилось, а потому, что я наконец поняла, что со мной сделало одиночество. На следующее утро мы не могли смотреть друг другу в глаза. Пол вернулся домой на следующий день, совершенно не осознавая, что земля под нами сдвинулась. Прошли недели. Джейк стал отстраненным, замкнутым. Вскоре он съехал. Пол думал, что это просто временное явление. Он никогда не спрашивал, что произошло на самом деле. Прошли годы, и вот однажды я увидела Джейка в кафе. Он вежливо улыбнулся. Мы говорили ни о чем, о погоде, о работе, о жизни. Но, уходя, он тихо сказал: «Спасибо, что остановил меня в тот вечер». Слезы наполнили мои глаза, потому что в тот момент я поняла, что мы оба несем одну и ту же рану. Разные стороны одного и того же сожаления. Спустя несколько месяцев по почте пришло письмо. Обратного адреса не было, только мое имя. Внутри Джек написал: «Рэйчел, я тебя не виню. Я знаю, как тебе было одиноко. Мне тоже. В ту ночь ты была не виновата. Вину за это я. Ты заставила меня впервые почувствовать себя увиденным. Спасибо, что остановила меня, прежде чем я все испортил». Я перечитывала эти слова снова и снова, пока они не затерялись в моих слезах. Пол так и не узнал. И никогда не узнает. Но это письмо напомнило мне, как легко одиночество может исказить любовь до неузнаваемости. Спустя годы я все еще с Полом. Мы существуем вместе, два человека, связанные историей, а не привязанностью. Мы ужинаем молча, вежливо прощаемся, притворяясь, что прошлое не дышит между нами. Иногда я прохожу мимо старой комнаты Джейка и представляю себе жизнь, где все было иначе. Не потому, что я хотела его, а потому, что на мгновение он заставил меня снова почувствовать себя живой. Вот в чем жестокость одиночества. Оно не заявляет о себе. Оно растет тихо, питаясь всем, о чем ты не говоришь. Та ночь не закончилась предательством, но была достаточно близка, чтобы напомнить. Я думаю, что верность хрупка. Когда сердце жаждет, любовь — это не просто страсть. Это сдержанность. Это смелость уйти, прежде чем разрушишь то, что любишь больше всего. Если вы что-то почувствовали, слушая нас, пожалуйста, подпишитесь на наш канал, поставьте лайк и поделитесь этой историей с тем, кому нужно помнить, что иногда самая сложная любовь — это та, которая не переступает черту.